Добрый вечер, дорогие друзья! С вами передача «Размышления адвоката у камина». Сегодня мы поговорим с вами о карантине, пандемии и адвокатской этике, то есть немножко о нашей профессии. Регистратор в моей машине сегодня на протяжении всех 100 километров дороги от города Переяслава Киевской области до Киева записал, наверное, столько матерных выражений, сколько не слышал он за последние 5 лет. Поднялся сегодня в 5 утра, чтобы в 10:00 быть уже в Переяслав-Хмельницком горрайсуде. Рассматривалось дело, нашумевшее дело об убийстве 5-летнего мальчика в Переяславе, и где подозревают местных полицейских. Вы помните, что квалификация была сначала 115-я, потом все пошло на спад, и в конечном итоге предъявили обвинение одному человеку в неосторожном убийстве, ну а остальным за уши притянули резиновую статью 296 о хулиганстве, такую же резиновую статью 263 о незаконном обращении с оружием. В общем, как всегда. На входе в здание суда ожидали меня человек 10 полицейских в масках с приборами измерения температуры, прослушивающими всякими приспособления, потому что компьютер в сумке подавал сигналы. Но это было бы ничего, все с пониманием относятся к этому. Уже неделю украинские суды работают и живут в чрезвычайных условиях карантина и пандемии. Как известно, Кабинет министров Украины принял постановление и ввел до 3 апреля в Украине карантин. Следует отметить сразу, что о работе судов в этом постановлении не говорится ни слова. В развитии этого постановления Совет судей Украины направил во все суды такое рекомендательное письмо, где посоветовал установить особый режим работы судов. И в частности, если конкретно, там сказано, чтобы суды уменьшили количество судебных заседаний, которые назначаются в течение рабочего дня. Замечу, что слово «уменьшить количество судебных заседаний» не значит отмена их совсем. Во многих судах, особенно хозяйственных, гражданских, административных, да и частично в уголовных, дела действительно переносят на другое время. Видимо, это оправдано. Ведь жизнь и здоровье людей, в том числе сотрудников суда, участников процесса, должны быть на первом месте, а не статистика или выполнение каких-то задач. По мнению, все это так. Однако есть еще уголовные дела, по которым подозреваемые, обвиняемые содержатся под стражей и находятся в следственном изоляторе. Как быть с ними? Ни в названном постановлении Кабинета министров, ни в письме Совета судей не говорится об этом вообще ни слова. По состоявшейся практике уголовные арестантские дела рассматриваются в обязательном порядке. Да и Конституция Украины определяет, что даже в условиях военного и чрезвычайного положения работа судов не может быть приостановлена. То есть не могут быть ограничены конституционные права граждан на судебную защиту в данном случае.
Особое значение имеют дела, уголовные дела, где заканчиваются сроки содержания под стражей или поданы ходатайства адвокатов об изменении ареста на другие меры пресечения, не связанные с лишением свободы. Домашний арест, залог, личные обязательства. Такие дела должны рассматриваться в обязательном порядке. Это с пониманием к этому относятся судьи, прокуроры. К сожалению, отдельные наши коллеги-адвокаты не осознают этого, особенно молодежь. Поддавшись всеобщей панике об опасности коронавируса, они подают ходатайство практически по всем делам, независимо от того, арестантские они или гражданские. В данном случае коллеги, как бы не было мне грустно, поставили на первое место свои эгоистические интересы, свое здоровье, свое самочувствие. А здоровье лиц, которые содержатся под стражей в условиях следственного изолятора, они не вспомнили. Так произошло и сегодня в Переяслав-Хмельницком районном суде, где 4 адвокатов из 6 в судебное заседание по данному делу не явились. В заявлениях об отложении дела что только не было написано. Их председательствующий огласил, и, конечно, было слушать это удивительно. Что там только не было написано. Они упоминали и это постановление Кабмина, и письмо Совета судей, и решение местных органов власти. Писали они о том, что суды должны обеспечивать судебное заседание не менее 10 квадратных метров на каждого участника, о запрете культурных и массовых мероприятий и еще кучу причин и обстоятельств. Хотя, как известно, суды не относятся ни к культурным, ни к массовым мероприятиям. Это административное учреждение, и работа этих учреждений должна осуществляться несмотря ни на что. Конечно же, данное ходатайство, которое было подано об изменении арестованного обвиняемого, не было рассмотрено. Там было заявлено ходатайство изменить условия содержания в СИЗО на домашний арест или залог. Обвиняемого увезли обратно в СИЗО. Что вытекает из этого? Какие можно сделать выводы? Ну, хочется напомнить своим коллегам, адвокатам о том, что когда они выбирали профессию адвоката, они принимали клятву. Цитирую: «Честно и добросовестно обеспечивать право на защиту и оказывать правовую помощь согласно Конституции Украины и законов Украины». Присягу присягая, адвокаты осознавали всю меру ответственности, которую они брали и берут за своих подопечных, особенно за тех, которые содержатся под стражей. Во-вторых, в деле они принимают участие не безоплатно. А как известно, полученный гонорар необходимо добросовестно отрабатывать. Третье. В Киевском следственном изоляторе на 2300 арестованных имеется всего, насколько мне известно, только 10 врачей на сегодня. Некоторые из них на пол, а то и четверть ставки. Полностью отсутствует любое специализированное лечение. Предоставляется только первичная помощь. В отдельных камерах содержатся от 20 до 40 человек. В некоторых арестанты спят по очереди. Ну и последнее. На суд, кроме меня, явились председательствующий, секретарь, человек 8 или 10 охраны, которые доставляли
арестованного из следственного изолятора. Из Киева приехали 2 прокурора, были потерпевшие, 4 других обвиняемых. И другие участники процесса. Считаю, что мы, адвокаты, даже в таких сложных условиях, которые сложились в Украине, должны быть мужественными и честными по отношению к своим подзащитным. Думать нужно не только о собственной безопасности, и тогда мы вместе преодолеем все те невзгоды и выполним свою обязанность. Кстати, 19 марта Комитет Верховной Рады Украины по вопросам правовой помощи, правовой политики, прошу прощения, принял решение, что во время карантина суды Украины должны работать. Я также лично считаю, что судьи, прокуроры и адвокаты в это трудное для нас время должны работать и выполнять свою функцию. Кто не хочет, уходите из профессии. Ребята, вы здесь лишние.